Над палатой приподнялась заря. В узком коридоре больницы слышались шаги. В металлическом свете стеклянной двери появился измятый силуэт. Это был Майкл. В руках у него был порванный пакет, одежда грязная, волосы седые. Охрана бросилась вслед, но он целенаправленно прошел мимо, прямо в сектор палат для VIP-пациентов. В палате номер 512 лежал Алекс, богатый предприниматель, который 3 месяца назад попал в аварию и впал в вегетативное состояние. Стефани, его жена, закричала: «Уберите этого сумасшедшего!». Доктор Риверс вызвал охрану, но на полпути остановился. Кардиомониторы, которые не показывали никаких стабильных улучшений, вдруг зашевелились. Частота сердечных сокращений участилась, пальцы чуть двинулись под простыней. Майкл медленно склонялся над лицом Алекса и шептал так, будто обращается к человеку, который слышит каждое слово. Рассказывал о грубых днях в мастерской, о старых велосипедах, о мечтах, записанных на салфетках закусочной. Он произносил имена улиц, шутки и даже смешные мелочи, которые, казалось бы, мог знать только близкий друг. Руки Майкла дрожали, когда он брал холодную ладонь миллиардера. Прикосновение было не актом насилия, а жестом раскаяния. Стефани в шоке спросила: «Кто вы такой? Откуда вы знаете его?» Майкл поднял уставший взгляд и ответил тихо: «Я был его лучшим другом. 30 лет назад мы вместе ломали машины и клепали идеи. Я предал его гордостью. Я пришел просить прощения». Его голос ломался. Он рассказал, как из-за глупой ссоры одна идея досталась Алексу, как гордость и зависть превратили их в чужих, как Майкл ушел, потерял работу, семью и постепенно сам себя. Он признался, что видел в газете имена и новости об Алексе, что пытался найти, но стыд удерживал его подальше. Почему он полез к больному? Не ради сенсации и не из желания навредить, а потому что понял: только близость, прикосновение, запах, знакомые слова может достучаться до глубин памяти, которые медицина пока не пробудила. Майкл верил, что воспоминания о совместной жизни, общие детали, те ниточки, что связывают людей, способны вызвать отклик в мозгу. Он пришел не требовать ничего, а отдать самое дорогое, что у него осталось — признание и покаяние. Медсестра Люси и доктор Риверс наблюдали, как Алексу стало лучше. Волны мозга менялись, дыхание стало ровнее, ресницы дрогнули. Стефани, сначала враждебная, наблюдала за тем, как ее муж реагирует на чужую, но искреннюю боль и слова. Когда Майкл произнес название старой мастерской, в глазах Алекса прошел отблеск, и тот будто попытался что-то вспомнить. Позже, когда врачам пришлось объяснять, что именно произошло, они честно признались: медицинские протоколы не могут всегда предсказать чудо, но стимуляция знакомой эмоциональной памяти — сильный триггер для реакции мозга. Именно поэтому Майкл забрался к постели, потому что только искренняя связь с прошлым, не деньги и не аппараты, могла стать ключом. В конце концов, Майкл не стал героем общества. Он оставался потерянным человеком с ошибками. Но он стал тем, кто признал свою вину и попытался вернуть утраченное, не ради славы, а ради друга. Алексу это дало шанс вернуться. Для Стефани стало открытием, что ее муж нес с собой не только богатство, но и историю, сплетенную с чужой гордостью. История напоминает о простом. Иногда пробуждают не лекарства, а человеческие слова и искреннее раскаяние.